Стену кулаком со злости, что в себе я не могу держать. Течет кровь в раздробленной кости, ладонь не могу разжать. Ты моих разбитых рук не стоишь, но сердце ноет моей груди от того, что ты извиваясь станешь не подо мной, а под кем-то другим. Я для тебя вряд ли что-то значу, ты от меня сейчас далека. Не касаясь твоих губ горячих, не на моем плече твоя рука. Ты не в моих объятиях сейчас стоишь, не я чувствую кожу твоих колен. Ты не со мной сейчас совершаешь жидкостями обмен. С тебя не я стягиваю майку, не я стягиваю узкий шорт. И сейчас не я в твою гайку вкручиваю силы болт. Ты сейчас не на моей кровати, не под одним из моих одеял. Так иди ты к чертовой матери, я не сни, какого хрена я бью стену кулаком со злости, что в себе я не могу держать. Течет кровь раздробленной кости, ладонь не могу разжать. Ты моих разбитых рук не стоишь, но сердце ноет моей груди от того, что ты извиваясь стонешь не подо мной, а под кем-то другим. Благо голос просит мутный, почему тех, кто с тобой я не убил. Идея, конечно, супер, но против сотни я не попру. Да у тебя их больше намного, тебе так нравится их менять. В тебе ведь нет ничего такого, как я мог любиться в тебе. Амур, наверное, выстрелил мне точно с тыла, поразила другую цель. У людей сердце глупое очень, мое видно тупое совсем. И пока кто-то сжимает твои ляжки, исполняет твой любой каприз, я сдираю кожу и крошу костяшки. Рассекает по бетону вниз, по бетону вниз, по бетону вниз. И стену кулаком со злости, что в себе я не могу держать. Еще кровь раздробленной кости, ладонь не могу рожать. Ты моих разбитых рук не стоишь, но сердце ноет моей груди от того, что ты извиваешь, станешь не подо мной, а под кем-то другим. Врачи йодом смажут раны, наложат швы и налепят гипс. Вспоминать меня больше не надо, и, пожалуйста, больше не снись. Тебя забуду, наверное, позже. Не могу же я вечно страдать, как много мне девушек хороших. А я влюбился в какую-то, но все равно меня жаба душит. На войне злость меняется простом, сердце никого не хочет слушать. Сердцу так не хватает мозгов. Руки сужут и снова зачем, не знаю. Я как стену начну крушить. Ибо я не в состоянии это ненавистью пламя в себе потушить. Себе потушить, себе потушить. И стену кулаком со злости, что в себе не могу держать. Все кровь раздробленной кости, ладонь не могу рожать. Ты моих разбитых рук не стоишь, но сердце ноет моей груди от того, что ты извиваясь станешь не подо мной, а под кем-то другим, не подо мной, а под кем-то другим, не подо мной, а под кем-то другим. Не знаю, что больше вас расстраивает, мой пини или расстроенная гитара, но... Дабл килл. Вообще четко. Я еще снизу прочитаю. Он более веселый. Чтобы больше не петь вас. Но я... Но у меня тиксы тоже проблемы, так что вы, ну... Так не, ну, не обличайся. Я разлуку переношу нелегко. Замедляется время течения, тогда, когда ты далеко. Жизнь не жизнь, а сплошное мучение. И сейчас смеешься ты зря, зря слушаешь меня без опаски. Разлучать нас с тобой нельзя, как близнецов сиамских.
ты уйдешь, злой я дико, от ожидания твоего стука в двери, бешусь до нервного тика, кровь скипит, прожигая артерии. Без тебя в сердце моем будет голод, зло непонятное, увеличивайся с каждым днем. И вот ты вернешься обратно, я сразу кинусь тебя встречать, мне все резко станет неважно, и, конечно, не будешь ты знать, как сейчас будет страшно. И я обниму тебя сильно, твои глазницы покинут глаза, позвоночник сломается, как тесина. Прости меня, я не со зла. Я буду долго тебя целовать, и ты умрешь от истощения. Прости, я не хотел убивать, но в крови твои все помещения. Долго не смогу без тебя и без твоего сердца стука. Вскоре погибну я. Вот так убивает разлука. В общем, плохо, да, разлука повторяется. И на этом я закончу только прошлые бисерки. В стаканы. Андрей Дуленков, это было супер! А мы приглашаем на сцену Аяца! В шахматной, незамысловатой, на первый взгляд, игре, называется цугцванг. Цугцванг — это положение, когда вы, вроде бы, можно микрофон достать? Ну, изначально вообще как-то да. Что ты делаешь, Саня? Надо пить меньше просто. Окей, Си, я учту. Цугцванг — это положение, когда, как бы ты ни сходил, ты поступишь только хуже для себя. Как бы ты ни сходил. И вот об этом, это будет небольшое пиво к тому, что будет дальше. Куда, когда бы я не метил, я все равно вам проиграл. Наверное, на моей планете вокруг аврал. 100 сотен тысяч 208 проблемных темных закутков. И под ночь меня уносят в короткий сон без снов. Послушник слякоти октябрь бросал сгнивать под клен листву, пока в мольберт я черной краской писал, сжигал, писал мечту. Спокойно лишь туманно дымка, а мне лишь подпись. Проиграл. Мы не пришлись на долю рынка, цук-цуанг, ва-банк не отыграл. Я постарею проигравшим, тогда меня ты не поймешь. По черным с белыми играем мы фомино, хикоп и дождь. Пока не оторвало днище, я мчу к убийце снов и слов. 140 208 проблем, улыбок и стихов. Во время партии не хлопают, ходы будут известны в конце. Знаете о чем? Вот. Не поймете, что это цугцванг. Вы не поймете, что какой-то шахматист поступил немерено. Поймете только в конце игры. И хода может быть что угодно, но это может быть просто какая-то улыбка, мимолетный взгляд, поставленная, не знаю, там, шоколадка подаренная или что-то другое тайком, или может быть просто добросказанное слово. Но понятно будет только в конце, а кто есть проигравший и был ли цугцванг. Thank you.
небо ночного закрытое, я смотрел, я искал его взгляд. Мне хотелось увидеть те россыпи звезд, которые тьмы отголосками, коим власть дал на время закат. Но весь блеск закрыт гематомой кучей весенних из судеб дождей. И я с глазами краснющими страшно через парк тьме навстречу выхаживал. Я встречу со злобою, ночь зажмет его космоса свет. Жаль немерено, жаль до оскомины, что настройки ее запоролены, да и пульта от тьмы у нас нет. В нашем крае, убитые жаждой анархизма и кульбищ народ, заливая в себя литры гадости, до рассвета под крики уйдет, а под утро дожди распогодятся и загонят гужбанов в подъезд на часах минут 20-5. Кто-то дым из пластмассовой мяты будет бить, или снега дрянь съест. Вот она их свобода. Забудутся, что пылилась совесть в углу, но лучи их разгонят болотные, тела по дворам, спилотные. Потом ночлежкам пойдут. Эту правду ты можешь умалчивать, скомкать, женщин никак нам-то что? В нашем крае убитые жаждой или медленно правильных кашлями, как бы нам не увидеть свое. А сына? Дочь? Может, друга с подругой? Знаешь, дно беспросветно, там ад. Там спут только трупы изгнившие. Или те, кто же тебя выжившим вдруг поймет. На везение богат. Эти ночи — мое дополнение. А для тех, мир играющих в дуб, заколотят себе сами гвозди в доски, в доску разменим на юности. И свободу земле продадут. Вот зачем мои сонарики сморщила. Хотела на смерти смотреть. Слышишь, ночь? Я-то нынче не с ними. Посмотри на меня, как на сына. И дай на звезды твои поглядеть. Партия? Партии нельзя судить до тех пор, пока она не доиграна. Нельзя сказать, кто из шахматистов сходил неправильно, пока не закончилась партия. Был ли цугцванг? Плохо ли я сделал, когда он начал ходить дальше? И пусть сейчас я перед вами стою подвыпивший, но так даже душа обнажённее, а может быть даже покрасивее. Знаете? И партию я еще играю. Возможно, будут еще ходы. Просто оставайтесь собой. Молодыми коротайте в стихах свои дни. Не в наркотиках, только, пожалуйста, не в гужбанстве их хороните. Я родился в семье интеллигентнейшей, но при этом в казахской обители. Знаете, я слышал стрельбу на улицах, были такие моменты. Оставайтесь всегда настоящими. Не сию, не дешевомоментными. Не так, как какой-нибудь там Петя Жуков или Маяковский, который просто взял и продал себе времени, чтобы выглядеть в статусе звезды. Просто живите, как жили. Я слышал стихи каждого из вас и смотрел в ваши глаза, какими бы они ни были. Запомните этот час. Просто играйте свою партию, и никто не поймет, проиграете вы или выиграете до конца партии. А потом будет все равно. Спасибо.